Только не знайте, что я полностью на вашей стороне. Главный. Давайте выживем. Я же вам не глаз. Серёж, ты что, не спишь? Ты с ума сошел? А у нас завтра все платные подписки на все сервисы заканчиваются. А мы всего пару раз использовались. Что, реально уже месяц прошел? Угу. Сам в шоке. Какой там сериал Оксанка советовала посмотреть, ты не помнишь? Да без разницы, смотри все подряд.